Даша завела котят. Даш, положи на люк, на люк. Даша завела тут котят, кормит их. Сейчас бабуль Целых надо еще пакетик 3 котенка выросло. Один вон там еще боится, правда? Нет, их много, пап. Просто они еще... Ну, короче, Нет, много. их 3 или 4. Их много. Тут есть и большие, и маленькие. Да. Маленькие вон боятся вылезти, а большие вон едят. Ты пока снимайте, сейчас быстренько еще пакетик. Да, Даш, потом на обратном пути. Даш, домой. Домой, когда поедем. Как есть хотят. Даша в детстве у нас ходила и всех кошек собирала, обнимала и приносила. Ну, не домой-то не приносила, но она их всех брала на ручки. И вот еще нашла кошек. Не нашла, бабуля их уже давно подкармливает. Да, здесь этих. Котята уже превратились в больших взрослых кошек. И бабушка, и Даша их тут кормят. Вон там, которые поменьше, боятся из подвалки вылезти. Которые побольше уже здесь сидят.